Доброго времени суток! Вы в простом портале или просто в портале у камина вместе с нами. И сейчас Элая озвучит вам очередной вопрос, на который мы вместе с ней постараемся и ответить. Еще раз напоминаем, что нашей задачей является не сколько дать вам новые сведения, а скорее перевести вашу личность на более высокие вибрации. Этот перевод будет осуществляться в процессе просмотра каждого видео. И вот эти высокие вибрации будут и соответствовать вибрациям вашей собственной души. А вот по поводу наркотиков такой вопрос. То, что называется психостимуляторы или наркотики, много роликов мы смотрели на эту тему на твоем канале. И сейчас ситуация в мире очень интересная, непростая, да, нарастает кризис и так далее. Скажи, как нужно сейчас относиться к такого рода стимуляции, имеет ли она смысл, и почему вообще они запрещены, наркотики у нас в мире? Расскажи об этом, пожалуйста. Все, вопрос понят, однозначно. Мы сейчас попробуем все-таки его раскрыть, но уже с, опять же, нового понимания вневременной мудрости. То есть не того, о котором мы уходим, когда изучаем тайную доктрину, когда изучаем Алису Белли, там, Чарльза Левбитера, Аннет Бизант, Профит. Мы говорим о развернутом, да, общем понимании самой вневременной мудрости, когда сегодня уже на данный момент мы просто рассказываем о существовании трех реальностей, трех вселенных, в которых все люди и присутствуют. Причем одни люди, именно люди, они уходят своим умом и своими вибрациями, прямо скажем так, потому что именно вибрации внутреннего их состояния, именно их эфирного тела, да, базы, стержня, да, на котором они находятся, который опять же исходит с уровня кундалини, и вот эти вот базовые вибрации, они подсоединяются к субстанциальной реальности или к той вселенной, которая находится как бы внутри нас, или там за границей внутреннего нашего существования, или теории полой планеты в таком плане, или же другие состояния, которые переводят вот это человеческое существование, в котором прибывает ученик, учащийся в более высокие вибрации. И здесь уже осуществляется не на основе вот этого кундалини, а на основе эфирного тела, которое создается из сутратмы, из антахкараны, вот этой вот нити сначала, которая все равно существует. Каждый ребенок рождается с дырочкой здесь в голове. Это не просто так. Это и есть та первая, первичная, да, основа этой антахкараны, которая должна потом выстроиться уже у человека. Оно, конечно, зарастает, этот родничок, да, вот у ребенка. Но опять же этот родничок должен вскрыться. Но если сказать, что в 26 лет у меня вскрылся этот родничок на голове, да, вот в виде там целой трещины, да, вот, который можно до сих пор видеть, то это говорит о том, что да, действительно пошел процесс выстраивания уже витального эфирного тела на базе того кундалини, которое создается с уровня субстанциальной реальности, и есть основа база, да, куда вкладывается это самое эфирное тело. На эфирное тело потом накладывается различного рода второлучевые энергии физического, эмоционального и ментального плана, второлучевые, да, потому что эфирное тело, оно второлучевое. И в этом уровне создается, так вот, на этой накладке, создается сама человеческая душа, вот так вот скажем. И эзотерическая психология как раз ее изучает. В то время, когда простая психология, так мы говорим, она изучает состояние каузального тела, которое выстраивает человеческую личность, и это выстраивается на основе все того же кундалини, то есть подъема вот этих вот энергий, исходящих из основания позвоночника и переходящихся от чакры к чакре, которая для вневременной мудрости, для второлучевой превращается уже в энергетический центр. Это база, основа, да, для употребления психостимуляторов.
То есть без этого понимания употребление психостимуляторов будет являться не более чем обычным разрушением человеческой психики или той души, которая в нем существует. Либо, как правило, это личность, созданная на базе каузального тела и, опять же, на энергиях кундалини, еще не поднявшегося, не дошедшего до уровня существования сахасрары, а вот это вот такого кундалини, которое где-то находится в районе еще живота. И когда употребляются психостимуляторы, то есть идет воздействие на железы внутренней секреции, которые начинают выделять те гормоны, ферменты, которые заставляют вибрировать уже по-другому, освобождаться вот этой вот энергетики человека от классического ее обычного состояния, тут уже у этого испытуемого, так вот скажем, возникает два варианта. И, как правило, если это неподготовленный, не знающий, у которого еще нет эфирного тела, джива которого еще только пытается это эфирное тело выстроить и настроить, конечно же, у каждого из них после употребления психостимуляции произойдет перемещение в субстанциальную реальность. Особенно если мы говорим о диссоциативах. И вот, опять же, мне передавали опыт, рассказывали, да, вот это состояние, когда человек разделяется на огромное количество, внутреннее такое понимание, да, на фрагментов, элементов, то есть он распыляется, то есть он дифференцирует себя. А это явный признак существования в субстанциальности. То есть сознание уходит туда, в субстанциальность. То есть при этом тогда ясно, да, что человек, употребивший психостимуляторов, он перемещается своим умом, своим состоянием, опять же, своим сознанием в ту реальность и в той реальности существует. Что в той реальности находится, на какой он уровень переместится, в какое окружение он войдет и прочее. Там настолько она многогранна, да, и настолько хаотически сложно друг в друге, да, что мы не можем просто объяснить, что произойдет с психикой этого человека. Как правило, она ломается, то есть когда он возвращается обратно из этого состояния, но он хорошо помнит, где он был. И когда он возвращается сюда и помнит, что он там уже сошел с ума. Там он сошел с ума, то есть там он уже, для него мир разложился на не связанные между собой кусочки, которые нужно разложить на отдельные фрагменты. Вот это состояние он запоминает, и когда он возвращается сюда, он опять же находится вот в этом несобранном состоянии. То есть каузальное тело у него разделяется на отдельные части, личность разрушается. И понятное дело, что такой человек для социума, для цивилизации, для окружения уже ничего, абсолютно никакой ценности не приобретает, не имеет. Зачем такая разрушенная личность нужна для его окружения, которое более-менее находится в каком-то собранном состоянии своего каузального тела или своей личности. Вот так. Совершенно иная картина происходит у тех, у кого действительно уже есть сформированное понимание вот этой души или наличие в нем эфирного тела. Вот здесь тогда именно сознание, прикрепляясь уже к самой душе и через эфирное тело, начинает через антахкарану проникать в реалии духовной иерархии, в уровень триады духовной. И там совершенно иная картина, там совершенно по-другому воспринимается мир или реальность. Там он интегрирован, он целен для человека, который уже прошел этот психоделический опыт, теряется какое-либо вообще притяжение к форме, форма для него перестает быть важной и активной, он растворяется уже в великом состоянии любви, не иначе, только в этом состоянии. Там он в этом состоянии видит совершенно иного рода картины, иного рода восприятия мира, который не дифференцирован на части, на точечки, а уже является цельными, виды цельных потоков энергии, так вот скажем, которые перемещаются, движутся. И когда он возвращается обратно, после, опять же, когда психостимуляторы заканчивают свое действие, он помнит это состояние любви, да, к которому он был привнесен, с которым его познакомили. И уже здесь, используя собственный наш опыт,
мы за это состояние просто уцепились, мы его держали. То есть, понятное дело, что находясь среди социума, где никто не знает, не понимает, что такое любовь, все существуют, каждый в своем, как говорит Михаил Лайтман, эгоистическом состоянии, там, третьего луча. Для них, непонятна эта любовь. И тут вот эта задача ученика как раз и заключается в том, чтобы помнить это состояние и удерживать его, и открывать его постоянно усилиями воли, чтобы быть в этом состоянии воли первого луча. То есть первый луч открывает второй луч для того, чтобы находиться уже первый плюс второй в третье лучевом состоянии, но на базе второго луча. Сложная задача, в одиночестве практически нерешаемая, поскольку воли у людей, как правило, нет. Воля должна исходить из монадического уровня, с высшего уровня. Возможно, с эгоического уровня можно удержать, но эгоический уровень не будет держать именно суть второго луча. Эгоический уровень будет держать суть существования человеческой личности как таковой. И он удержит ее на волевом плане. Но здесь нужно проникнуть выше, то есть на уровень монады, то есть на уровень второго подплана, адического, анупадаки. План адический это первый план, а второй анупадаки. План, который именно является планом существования монады человеческой. И оттуда исходят, соответственно, эти потоки энергии, которые должны управлять состоянием психики, именно психики истинной, второлучевой, не третьелучевой, а второлучевой, которая должна подавить третьелучевую психику. То есть, если с точки зрения той же психологии эзотерической и классической, то эзотерическая психология должна наложиться на классическую психологию, и таким образом ее так, чтобы ее полностью себя объять и вместить в себя же. Так и предполагалось, собственно, и самим тибетцам, когда он диктовал Алисиен Белли эзотерическую психологию. Поэтому, если мы подходим к вопросу, опять же, психостимуляторов и наркотиков, мы говорим о психостимуляторах, то есть о тех веществах, которые начинают действовать уже с уровня выше диафрагмы. То есть это мы называем MDMA, которая работает на вилочковую железу. Это тетрагидроканнабинол, который работает на щитовидную железу. У непосвященных, у тех, которые еще не имеют этого развитого эфирного тела, витального тела, у которых нет души, скажем так, употребление этого тетрагидроканнабинола при активизации или активации этой щитовидной железы автоматически переходит на зеркальный уровень в виде поджелудочной железы и начинает тут проявляться жор. Жорик, это значно, этот представитель явно не знает, что такое это эфирное тело. Опять же, этот жорик легко прекращается, как только человек входит в это состояние любви, тут уже никакой еде и не думается. Это тетрагидроканнабинол, который как раз в последнее время, почему и был Организация Объединенных Наций разрешен, то есть или выведен из ранга этих четвертой группы особых наркотиков, которые действительно разрушают психику. Далее, конечно, мы говорим о лизергиновой кислоте, которая действует непосредственно на гипофиз. И самое выше это диссоциативы, которые действуют на эпифиз, на эту шишковидную железу, то есть на самый верхний уровень человеческого сознания. Здесь мы вообще говорить не будем, поскольку пока человек не прошел инициацию этих всех состояний, которые находятся выше диафрагмы, лезть на самую верхушку, можно просто упасть, и, как правило, падают. Много случаев, когда и при нашей жизни, то есть мы сами лично были свидетелями в Питере, когда просто при употреблении психостимулятора этого диссоциатива не справляется с психикой человека, с управлением его, человек просто идет на самоубийство. Поэтому мы с диссоциативами просто ставим крест, говорим, нельзя. Соответственно, конечно же, и лизергиновая кислота действует абсолютно двойным образом. Она может завести человека в глубокие дебри субстанциальности. Фильм 1408, автор сценария Стивен Кинг. Если кто хочет узнать, что будет с ним, если у него не инициированная
душа, да, не инициированное эфирное тело, и он не понимает, что это такое, он может посмотреть, что происходит с такого рода персонажами, которые употребляют эту лизергиновую кислоту. Они попадают в совершенно ужасные состояния, этот bad trip. Ну, много можно в сети найти вот этих вот описаний бэд-трипов, когда действительно человек уходит в субстанциальность. И там пребывает в ней, и там его раздирает на части, там его ломает и прочее. Поэтому и были запрещены и наркотики, потому что никто не знал, как с ними работать. Потому что больше 90% для людей они являлись деструктивными. И вот эти 10%, ну куда, ну, я вошел, да, ты вошла, еще там небольшое количество вошли, у которых действительно уже есть опыт предыдущих воплощений, которые дали, да, душе возможность здесь развиться, и душа дала допуск на употребление этого психостимулятора. Вот у них совершенно другое, иное восприятие. Хотя, конечно же, и есть бэд-трипы, и все есть, если продолжать вот в этом, использовать эту же практику в одиночестве, да, в одиночку, то не факт, если ты не знаешь эту всю физику процесса, оккультную физику процесса, то не факт, что ты после каждого употребления будешь получать именно good trip, да, или там best trip, лучший трип, да, а не уйдешь в bad trip. Поэтому, конечно же, вот употребление наркотиков, психостимуляторов, ну, про наркотики это отдельная тема, они действуют на то, что касается ниже диафрагмы непосредственно, а там всего лишь 3 вида наркотиков, это опиаты, это то, что относится к кокаину на основе коки, и то, что относится к амфетамину. Вот 3. Каждый действует на основе дерева, да, или там растения эфедры. Мы думали дерево. Дерево, оно, да, было в лемурийские времена. То есть вот 3 конкретных, да, центра, которые необходимо сначала простимулировать, войти, очистить их. И тогда, когда они очищены, уже нет определенной, да, вот, привязанности и есть понимание очищенного состояния, можно уже представителям, ну, мы их называем 5-й подрасы, да, выходить на использование и стимуляцию своих высших желез, внутренней секреции или высших там центров энергетических, или там выход на более высшие там уровни понимания реальности, ну, на повышение своих вибраций. Только так. И опять же, это все должно происходить под присутствием наставников, не иначе. Проводника, сталкера, как у Кастанеды это было. Поэтому без них думать или говорить и вообще распространять идею о пользе психостимуляции никак нельзя. А сегодня у нас мало этих наставников, те бы, которые понимали действительно, как Дон Хуан понимал, куда он вел самого Карлоса Кастанеду, в какие он его субстанциальные реальности заводил, где бы он там мог находиться в более-менее комфортных состояниях, и как он его мог оттуда их выводить. Опять же, в субстанциальной реальности. Не вверх, не в сторону, не на уровень, да, духовной иерархии или триады. И там тоже Карлос Кастанеда четко объяснял, что Дон Хуан давал ему наставление. Обязательно должен быть сталкер, обязательно должен быть проводник. Ну, поскольку у нас проводников раз-два и обчелся, да, поэтому и вот эти вот все психостимуляции нужно, конечно же, перевести в ранг запрета. Ну, потому что они разрушают личность каждого человека, в любом случае разрушают. И чтобы они не разрушали, необходим жесткий контроль со стороны как раз уже новых, продвинутых людей, личностей, человеков, те, которые понимают и знают физику вот этого всего процесса. Вот я ответил на этот вопрос. Мы в свое время обещали самой Эллае, ну или Ольге, да, дать наше ясновидческое понимание сути ее индивидуального имени. Оно, конечно, может не совпадать с ее ассоциативным восприятием, но помним, что наши дева, уже которые стали второлучевыми, ну, благодаря длительным духовным практикам и уже завершающему воплощению души, то есть мы уже вышли из
колеса сансары, и нам уже не будет необходимости опять перевоплощаться в эту реальность, за исключением тех случаев, когда нужно будет создать майя-верупу, чтобы войти в человеческое существование, опять же по запросу их к духовной иерархии. Девы, которые присутствуют у нас, они, конечно же, как вы знаете, слышат цвета и видят звуки. И все это совмещено, опять же, с человеческим умением слышать звуки и видеть цвета. И вот на основе вот этого совместного нашего существования с второлучевыми Дева, которые уже притянуты к нашему эфирному телу и которые являются уже проявленной душой, мы и даем интерпретацию того имени, индивидуального имени, которое звучит как Эллая. Здесь нам сразу же приходит первая ассоциация, как только мы задали вопрос нашей душе, что собой представляет это имя, мы сразу же получили ответ. А как звучит имя Илья по-английски? Имя Илья звучит как Илайя. И отсюда мы далее получили или вскрыли всю ту картину, которая нам увиделась. Так вот, имя Эллая в русской интерпретации, или если говорить его по-русски, оно будет звучать как Эля, или же Элли, как оно прозвучало в сказке нашего соотечественника Александра Менделеевича Волкова, который уже в 1939 году жил в Соединенных Штатах Америки и написал вот это свое эпическое произведение, которое всем известно как «Волшебник изумрудного города». Он написал эту сказку полностью базируясь на основе всех тех русских народных сказок, которые, конечно же, он знал в детстве. Он написал эту сказку на русском языке, но опять же восприятие названия героев он дал, конечно же, на русском языке. И сказка, как вы знаете, была, если не знаете, конечно, или знаете, была написана тоже на русском языке. И видение имени, которое пришло в его ум, оно интерпретировалось на английском языке как Элли. А если бы его можно было бы ему услышать, как владеющему, уже в совершенстве американским, диалектом английского языка, то, конечно бы, он услышал, что это имя звучит как Эллая. Но он оставил в русском тексте, в русской интерпретации этого имени как Элли, не Эля. Хотя, по большому счету, оно должно звучать как Эля. Ну а теперь, исходя из понимания вот этого индивидуального имени, нам становится ясной и задача, предназначение самой Эллаи, или Ольги на вот этот данный период времени, когда она носит это имя. А мы помним, что в самой истории волшебника изумрудного города, она собрала вокруг себя Татошку, своего песика, Страшилу или Пугала, железного дровосека, у которого не было сердца или не было души, и трусливого льва. И вместе с ними она вела путь по желтой кирпичной дороге. Опять же, это тоже ассоциации, которые нужно правильно интерпретировать в уме. В город, изумрудный город, где и присутствовал этот пресловутый волшебник, который был известен ранее в работе другого автора, другой сказки, на основе которой была и создана сказка «Волшебник изумрудного города», сказка, которая называлась «Удивительный волшебник из страны Оз», и которую написал Лаймен Фрэнк Баум. Вот такие Баумы создают такие сказки.
Так вот, сегодня вот эту вот роль волшебника изумрудного города исполняет Александр Тот, ну, такое же имя, да, как и у автора сказки «Волшебника изумрудного города». У него тоже имя у этого автора Александр Волков, да, и она ведет тех персонажей, которые к ней прикрепляются вот по этим характеристикам, как раз связанным с песиком Татошкой, со Страшилом Пугалой, с Железным Дровосеком, да, и с Трусливым Львом. К ней именно эти личности притягиваются, магнетизируются, и она их приводит, ну, к этим практикам духовного альпинизма, которые реализуются в группе Александра Тота. И вы можете выйти на эту группу, найдя ссылку в описании к нашему видео.